Друзья, всем привет! Сегодня видео на тему, как меня накрыл вирус мощно, бурно и как я с ним справилась буквально за один день. Вчера уже мне было лучше, но вчера я не стала даже голову мыть. Думаю, пережду, обожду, а мало ли что. Но сегодня уже бодрячком, и я хочу с вами коротко поделиться, как же быстро справиться с вирусной инфекцией, когда накрывает здорово, когда кашель. Честно говоря, я не знаю, коронавирус это или нет, но штормило меня очень здорово. Ломала, температура высокая, честно говоря, я ее даже не сбивала, потому что справляюсь другими методами. И сегодня я хочу показать, что и как я делала. Итак, конечно, в первую очередь, когда накрывает вирусная инфекция, мы прибегаем к помощи антиоксидантов. В данном случае я использовала, как обычно, уже в течение нескольких лет, я использую антиоксидантный комплекс Новамин. Здесь витамины А, С и Е в выверенной дозировке, в запатентованной, в проверенной, и принимаем, когда накрывает, ударную дозировку. Это 10 капсул в течение суток. Я принимаю 5 капсул с утра и 5 капсул вечером. Обязательно после еды, чтобы не раздражать слизистую желудка. Запиваем достаточным количеством теплой воды. Помимо антиоксидантов, я всегда прибегаю к помощи иммунобокса. Это природные антисептики, природные адаптогены. Здесь цинк, эхиноцея, витамин С и очень интересный еще компонент здесь присутствует, это арабиногалактан сибирской лиственницы. Это, помимо того, что это пребиотик очень хороший, это еще такая вещь интересная. Молекула арабиногалактана схожа по своей структуре с молекулой туберкулеза, но она не несет в себе нагрузки вирусной, бактериальной. Но иммунная система воспринимает это как угрозу. И, соответственно, стимулируется выработка иммунных клеток. Именно поэтому иммунобокс прекрасно работает при бронхолегочных заболеваниях, при вирусных инфекциях. Спасаюсь им с самой первой волны ковида. Тогда, честно говоря, еще не понимала, как он работает, но он меня очень здорово выручил. Когда заболеваем, взрослый человек должен принять 2-3 саше в течение дня. Когда болеет ребенок, достаточно 1 саше. Состав очень мощный за счет такого синергетического действия арабиногалактана, цинка, эхиноцея. Что у нас здесь еще? Ну, все, собственно, все сказала. Кстати говоря, еще экстракт ромашки, экстракт чабреца, экстракт шалфея. Очень мощный, абсолютно безопасный растительный состав. Люблю его всей душой, и не раз он выручал уже и меня, и моего ребенка. То есть в аптеку мы не ходим уже с 2019 года, можно сказать, обходимся без аптечных средств в крайних случаях. Почему в крайних? Ну, естественно, антибиотики, они нужны, они, в общем-то, человечество спасают, но, опять-таки, строго по необходимости. Никакого самолечения, никакого самоназначения антибиотиков, только в случае бактериальной инфекции. Но природными средствами мы обходимся прекрасно без антибиотиков, чему я несказанно рада, поэтому с вами делюсь. Итак, иммунобокс – прекрасная вещь как детям, так и взрослым. Люблю его всей душой за его состав, за его классное действие, за такое мощное, быстрое действие. Абсолютно натурально. Так, что еще? Чем еще спасалась? Вот такой комплекс Барага Амарант. Масло Барага Амаранта обладает сильным противовоспалительным действием. Плюс снижает аллергический фон. Когда есть проблемы по бронхолегочной части, капсулы, здесь такие масляные капсулы, их надо разжевывать. Когда заскрипело, заболело горло, когда вирус просто вас, можно сказать, за жабры хватает, вот такие капсулы, здесь вот мы их уже немножко использовали, рассасываем, обязательно рассасываем. Очень быстро снимает воспаление в ротовой полости и не пускает воспалительные процессы дальше. Я как человек, который раньше постоянно страдал танзелитом, хроническим бронхитом, от души рекомендую такую вещь. Абсолютно натуральная. Можно и деткам, и взрослым. Применяется, кстати говоря, даже в комплексной терапии при лечении бронхиальной астмы. Очень мощная штука. Рекомендую. Что еще? Конечно, витамин D.
в усиленных дозировках. Когда болеем, обязательно. У него уже доказаны противовоспалительные действия, поэтому не пренебрегаем витамином D и принимаем в больших дозировках. Я принимал по 20 капель. Это получается 4000 международных единиц. То есть обязательно, когда болеем, помогает бороться с воспалениями витамин D. Причем витамин D, друзья мои, на масляной основе. Обязательно. Потому что это жирорастворимый витамин. И лучше, если это будет в МСТ-масле, например, на кокосовой основе. Почему? Потому что не требуется желчь для того, чтобы такой витамин D усваивался. И если есть ферментативная недостаточность, такой витамин D тоже будет хорошо усваиваться. Так, что еще помимо вот этих всех комплексов? Конечно же, эпамы. Про эпамы, наверное, знают многие. Это такие капли на прополисе, на маточном молочке и сборе трав. 7 это противовирусный, 900 это респираторный. Когда дерет горло, насморк, кашель, то есть бронхолегочная система, когда затронута, обязательно. И вот эти вещи, когда мы заболели, капаем часто, чередуем. 7 через полчаса 900, 7 900. Благодаря вот этим крошкам вылезают очень многие. У меня клиенты, они прям благодарны эпамам. Они говорят, что мы подсели на эти капельки, никакие противовирусные мы не покупаем аптечные. Тем более, что они очень и очень дешевые, по 240 рублей. Я им за это безмерно благодарна, за то, что они эффективные и дешевые. Обязательно, конечно же, обильное теплое питье. Меня спасает уже неоднократно. Спасал и спасает вот такой чай «Легкое дыхание». Здесь ромашка, липа, яблоки, мята, ромашка, душица. Прекрасная альтернатива грудному сбору, классическому аптечному варианту. Почему я остановилась на нем? Потому что у грудного сбора для меня лично такой немножко вяжущий вкус. И когда болит горло, это как-то у меня лично вызывало это иногда рвотный рефлекс. И мне тяжело. Я понимала, что надо обильное питье. Понимала, что надо, но вот не шел он у меня и все. А здесь вкус очень-очень мягкий. Деткам тоже абсолютно спокойно можно. Здесь вот такой пакетик, здесь 30 фильтров пакетиков в течение дня. Когда болеем, завариваем несколько пакетиков. Каждый пакетик миллилитров на 400 воды теплой, не крутым кипятком завариваем. Ждем минут 7-10 и таким приятно теплым, не горячим выпиваем. В течение дня пьем. Замечательная вещь, очень здорово помогает. Так, ну и, конечно, когда жабры схвачены, когда горло дерет, болит, вот такой замечательный бальзам Флорасептик Эльбашен называется. У него очень мощный растительный состав. Перечислять не буду, скажу лишь то, что компоненты в составе, экстракт маклея, например, используются даже в хирургии. Никакого спирта детям, взрослым часто полощем. Он концентрированный. Разводим на стакан теплой воды, где-то столовую ложку, даже чуть меньше. И часто полощем. И еще, конечно, бальзам корень. Без него абсолютно никуда. Температура, намазываемся. Руки, ноги, если, например, кровообращение, сразу тут спазмы везде. Сразу руки, ноги натираем, спину, горло натираем. Грудь намазываем, за исключением области сердца. Не укутываемся, часто намазываем. И если нету Эльбашена, например, под рукой, то корень тоже подойдет. Точно так же столовая ложка на стакан теплой воды. Размешиваем и полощем. Часто полощем. И еще один важный момент, как его применять. Турунды в нос. Берем ватный диск, разрезаем на 2 половинки, скручиваем в жгутики, наливаем корень в ладошку, обмакиваем жгутики и по 10 минут в нос вставляем. И так раза 3 в день точно. Очень хорошо вытягивает все воспаление, снимает отечность и позволяет носу дышать. Прекрасная вещь. Никаких сосудосуживающих капель. Вообще знать про них не знаем. И не используем уже с 2020 года. Поэтому, друзья, корень это вообще бальзам от любых бед. Я вот, например, не сбиваю температуру. У меня была температура 38,3, поднималась еще выше. Я оделась, намазалась, шею, то есть намазала корнем, шею замотала и легла спать. Пропотелась, все. Я теперь огурцом буквально за сутки я справилась с вирусом. Очень сильно меня ломало, прям жутко.
Меня накрывает крайне редко и накрывает меня вот так вот резко. День, я спасаюсь вот этими средствами, и все, я огурцом, я не разболелась, чувствую себя прекрасно. Ребенок у меня тоже кашлял, давал ему то же самое, кстати говоря, но, естественно, дозировки поменьше, и все, мы прекрасно себя чувствуем. Пока, конечно, в садик я его еще не вожу, надо немножко переждать ситуацию, чтобы не подвергать опасности других ребят, других людей, педагогов. Но, друзья, вот такой рецепт без аптек, без синтетики, без химии, натуральными средствами. Все контакты свои я оставлю в описании под этим видео. Можете писать, спрашивать, расскажу подробнее. Да, оставлю контакты в свои клиентские чаты, где информации гораздо больше. Гораздо подробнее все рассказываю, расписываю, голосовыми общаюсь с клиентами. Все подробненько объясняю, отвечаю на ваши вопросы. Поэтому надеюсь, видео своевременное и будет для вас очень полезным. Все, друзья, всем здоровья, берегите себя, всем пока.